Музыка ветра. Серия 1. Нежный сеульский фестиваль. Не подходи! Эй, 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 больно! Не надо! Пингвины болеют, если земля нагревается. Заявление об уходе. Это уже 37-й раз. 38-й. Да, точно. Сейчас я правда ухожу. Тебе есть куда идти? Думаете, мне некуда идти? Я так не думаю. Я пришла в эту компанию в качестве редактора. Точно. Дядя! Дядя! Дядя, офигеть. Это точно работает. Правда? Что мне сделать? Я продал 52 книги. Хорошая работа. Сегодня не ешь простой еды. Съешь булькоги. О да. Йоджин, ты тоже. За мошенничество. Я бы подала жалобу в отдел труда. Ты узнала, что такое пиар. И обучилась этому. Ты не думаешь, что это поможет тебе стать редактором в будущем? Это прекрасный опыт, чтобы выжить в наше время. Забудьте. Я сделала все, что могла. Дайте мне создавать книги или отпустите. Ты только что продала столько хороших книг. Прямо сейчас. Ну же, нельзя зарабатывать благодаря детям. Не то, что вы редактировали, а настоящую книгу. Подожди. Пингвины болеют, если земля нагревается. Это тебя не устраивает? Мы помогаем растущим деткам узнать о глобальном потеплении. Установить правильное и здоровое отношение к окружающей среде. Стоит пингвинам заболеть, земля становится теплой. Тебе это не устраивает? А? Скажи мне. Скажи. Ты все еще называешь себя редактором? Я так понимаю. Так, по-детски. Ты себя тоже ведешь как ребенок. Ты разговариваете со мной неформально. Разве мы не на рабочем месте? Другие люди могут подумать, что мы близки. Эй, Что? здесь твой новый проект. Я же сказала, что ухожу. Это номер Даниэля. Он приезжает в Корею на этой неделе. Кто? Даниэль. Ты его не знаешь? Почему Даниэль Хэни? Не это Даниэль. Букеровская премия. Вот это Даниэль. Так вот, почему номер Даниэля находится у вас, начальник? Он сотрудничает с нами, чтобы мы занялись переводом. Начальник, я беспокоюсь о вас. Прежде чем вам станет хуже, примите лекарства в больнице. Я вот посещаю психотерапевта. Я имею в виду, сходите в больницу. Это ведь ни на что не повлияет. Правда? Тогда я попрошу Сунмина сделать это. Эй, Сунмин. Да? Да. Позвони по этому номеру и мне заказать 3 порции булькоги. Ты... Так, где сейчас этот Даниэль? Мой шарик. Его унес ветер. Все нормально, не плачь. Я куплю тебе новый. Хорошая девочка. Все хорошо. Абонент не отвечает. Пожалуйста, оставьте. Он меня игнорирует.
Похоже, что да. Нуна, это уже 10-й звонок. Почему? Почему? Ты донимаешь его. Он лауреат Букеровской премии. Так много людей хотят его внимания. Ну почему он работает с нашим издательством? Кто знает. Гениальный писатель, похожий на комету. Почему мы? Может, твой дядя унаследовал какую-то тайную землю твоих предков? Нет. Я слышал, что мы были семьей рабов. Ты честный или глупый? А? Я спать. Я редактор Сон Янджин из издательства Сону. Мы можем поговорить? Простите. Могу я ей дать подарок? Да, конечно. Твой шарик унес ветер? Это подарок от ветра. Он будет красиво звучать, когда начнешь дуть ветер. Смотри. Он твой. Скажи спасибо. Спасибо. Я редактор Сон Янджин. Мы можем поговорить? Это он! Успокойся. Да? Алло? Это Даниэль. Да, Даниэль. Здравствуйте. Я редактор Сон Янджин из издательства Сону. Где вы сейчас? Понятно. Мы приедем в Букчон. Пожалуйста, отвечайте на звонки. Хорошо. Давай поторопимся в библиотеку Чондок. Библиотека Чондок. Он правда, Даниэль? Это ведь правда? Сунмин, нет никакого способа? Это ведь Даниэль? Мой дядя любит шутить на тему. Как он выглядит, это очень по-детски, но за такие вещи. Что такое? Если бы знал, я бы уже исправил. Боже, серьезно? Да что с тобой? Сама поеду. Сунмин, позаботься об этом. Нуна, меня дядя убьет. Тогда умри. Просто сдохни. Блин. Нуна! Нуна! Библиотека Чондок. На Сеульской башне Намсан. Этот придурок. Вы со мной поиграть решили? Где вы? Где вы? Оставайтесь там. Даже на сантиметр не двигайтесь. Забудь о Букеровской премии. Я просто уволюсь. Мне все равно некуда идти. Приезжайте к Сеульской башне Намсан. Я не уйду. Блин. Продолжение следует.
Озвучено проектом Xfilm. Перевод на русский ФС Gaby Mine. Релиз подготовлен в 2019 году.